сегодня всколыхнул как бы все, хотя в Украине идет такая проклятая, скаженная война, но многие все равно были в иллюзии, мир был в иллюзии очень долго в спячке, а в Израиле, когда начали происходить события, террор, многие пробудились. И, конечно же, возникают вопросы у многих, так Израиль выиграет или проиграет, и вообще, а что делать мне? Очень важные вопросы. И да. с этим действительно нужно разобраться, что же будет как бы с Израилем. Ну, вопрос на самом деле очень э, простой. Израиля как государство не было около двух тысяч лет, и потом он появляется. Кто его создал, кто позволил появиться? Таких как бы больше фактов в мире не было никогда. Но Библия, она четко об этом говорит, что Бог создал Израиля, Бог его рассыпал наказал за его грехи, поэтому около двух тысяч лет не было, и потом собрал. И это в Библии четко написано, что Бог делал это не один раз, и Он сделал это сейчас. И Он говорит, я умножу этот народ, я буду охранять этот народ, я сделаю землю эту плодовитой. И мы видим, что сейчас уже там скоро 10 миллионов, сколько в Израиле населения. А от начала там и миллиона не было. Видимо, если другие народы, у них проблемы с этим. При всем давлении, при всех проблемах мы видим э, такое развитие во всех сферах Израиля. В технологическом, там, в военном, то есть во всех сферах и умножение народа. Потому что Бог это сказал за тысячи лет наперед. Кто стоит над этим проектом Израиля? Бог. Поэтому на сегодняшний день как бы, надо быть безграмотным, глупым, наивным, как бы одержимым, обольщенным. Для того, чтобы не понимать этих вещей, потому что это черным по белому прописано в Библии. В Библии написано, что есть. Что было и что будет.